Мы были э, под обстрелами 45 суток и э, уже изучили, как э, стреляет э, гаубицы, как стреляет э, Град. А по ночам нас бомбили самолеты. Вот мы ложились спать с женой, брались за руки, прощались. Я, конечно, извиняюсь. И когда утром просыпаешься, ты видишь что ты живой вот это было самое хорошее. 9 апреля э, мина попала в квартиру на пятом этаже по нашему стояку. Мы жили на девятом загорели все квартиры и все выгорело до девятого этажа. У нас было три семьи, я сказал, там были ребята помоложе и постарше. Говорю, если мы завтра не уйдем утром, то мы жить не будем, нас убьют. Вот знаете, пенсионер 69 мне на сегодняшний день. Я решил идти помогать таким же, как я, которые пережили вот этот вот ад. В чем разница между смелыми и трусом? Э -э смелый боится и делает, а трус боится и не делает. Вот и все. Да, мы боялись, но приходилось делать. потому что я знаю, как это, когда приехать нету ни ложки, ни вилки, ни, извините, ни постельного, ничего. Я понимаю, как это. Начинать все с нуля. Часто плачу, часто это, ну, вы знаете, поначалу, да, очень было тяжело, потому что мы сами плакали вместе с ней. Ну, а теперь как-то, знаете, наверное, стали чуть-чуть как-то, ну, мы понимаем это все, но мы как-то более Крепче к этому относимся, как-то не плачем, ну, более выдержан, наверное. У нас воронка во дворе 8 на 8. Ну, то есть у нас был гараж, гаража нет. Вместе с техникой. Ну, как бы окна норм, ну, повлетали, но ну, это, это я считаю тоже. Даже не обращая на это внимания. Гарні пакунки, де ми не були, де нам не говорили, то тут, мабуть, одні з найкращих допомог, яку надають. Була, коли вішали цю вивіску, та, що не біженці, а гості. Майже безрозговорочно около 10 днів річ пропала, ну все, був шок просто. Том якось вже звикли одійшли. Привикли, боялися тільки, коли самоліти над нами пролітали, а так уже, як були гради, як таке, то вже сильно не реагував. Держала кожна кішка, кожна квітка, строїли все самі. 10 років ми як дом купили, і гараж, і все пристройки. Ну, мабуть, діти важніше, вже сильно хочемо додому, тому що все робили самі, і батьки, і животні, і якби в Одесі добре не було, додому хочеться. Это разрушенные судьбы, и нам придется с этим работать не только эту зиму. Нам придется еще очень долго с этим работать и помогать людям, э, не потерять веру в людей, в государство и, и так далее. Вы, вы знаете, мне сейчас тяжело сказать, что я узнала. Я в этом живу, и я не устаю, не выгораю. Э, мне хочется, чтобы все-таки после победы эти люди чувствовали себя в безопасности и защищенными.